Электрический очаг Intior Flame Antares 31 LED FX Quartz. Потрясающий эффект пламени. Муляж дров, выполненный по слепку настоящих дров, расположенный за прямым стеклом. Регулировка яркости пламени и дров. 5 режимов. Авторежим. Возгорание и затухание в автоматическом режиме. Новый кварцевый обогреватель с функцией климат-контроль спрятан в верхней части очага. Обеспечивает обогрев в холодную погоду, а что самое главное, не сжигает кислород в помещении. Преимущества. Подсветка угольков. Дрова выполнены по слепку настоящих дров. Обогрев. 3 кварцевые трубки в нержавеющем коробе. Декоративные вырезы под угли. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.